Добро пожаловать в царство сна, мир волшебства и народной мудрости, где старинные истории оживают из глубины веков, становясь мостиком между днем и ночью, между суетой и покоем. Закрывайте глаза, отпускайте день, и пусть эта сказка унесет вас в мир сладких грез. Моя авторская версия арабской народной сказки «Дровосек, его друзья и враги». В те далекие времена, когда мир еще был так суетлив, а деревья умели нашептывать сказки тем, кто готов был слушать, жил на краю мира одинокий дровосек. Его жизнь была соткана из запаха свежей сосновой смолы, тяжести старого топора и бесконечной тихой заботы о 7 детях, оставшихся на его руках после того, как его любимая жена ушла в мир вечного сна. Дом его, сложенный из серых обветренных бревен, стоял на самом отшибе, там, где заканчивались пастбища и начиналась великая стена леса. Внутри всегда царил полумрак, разбавляемый лишь золотистыми иглами света, пробивавшимися сквозь щели в ставнях. Воздух в хижине был особенным. Он пах сушеной мятой, старым овечьим одеялом и той горьковатой дымкой, что остается в комнате, когда огонь в очаге начинает гаснуть. Детские голоса, то звонкие и радостные, то притихающие от голода, были единственной музыкой его вечеров. Старший сын уже пытался подражать отцу, затачивая куски коры, а самая младшая дочь часто засыпала у порога, ожидая появления знакомого силуэта на горизонте. Дровосек работал, не покладая рук. Он уходил в чащу, когда небо еще отливало холодным свинцом, а возвращался, когда первые звезды начинали мерцать над верхушками елей. Но лес менялся. Раньше он был щедрым и густым, а теперь дровосеку приходилось уходить все дальше, в самые потаенные овраги, потому что людей с топорами становилось больше, а древних исполинов все меньше. В тот памятный день солнце заходило особенно медленно, окрашивая облака в цвета спелого граната и темного золота. Воздух был неподвижен, пропитан ароматом прелой листвы и вечерней прохлады, которая уже начинала щипать за кончики ушей. Дровосек вел под узцы своего верного осла. Животное шло понуро, его копыта глухо стучали по мягкому мху, а на спине покоилась лишь скудная связка кривых сучьев. Весь день дровосек искал достойное дерево, но удача словно отвернулась от него. Его сердце сжималось от мысли о том, что сегодня на ужин снова будет лишь жидкая похлебка из лесных трав. Внезапно, когда тропа свернула в сторону старого пересохшего ручья, дровосек замер. Тишина леса, обычно наполненная стрекотом насекомых и далеким стуком дятла, вдруг нарушилась странным гулом. Это были не птичьи крики и не вой ветра. Звуки доносились снизу, словно сама земля решила заговорить с ним глубоким вибрирующим шепотом. Оставив осла жевать жесткую придорожную траву, человек осторожно раздвинул ветви густого папоротника
чьи листья ощущались на коже, как прохладный влажный шелк. Перед ним открылась небольшая поляна, в центре которой темнел зев заброшенного колодца. Края его, сложенные из грубых камней, давно обросли сизым лишайником, а из глубины веяло сыростью, плесенью и чем-то необъяснимым, древним. Заглянув в черную пустоту, дровосек поначалу не увидел ничего, кроме густой темноты. Но когда его глаза привыкли, он вздрогнул. На самом дне, в узком круге каменного плена, копошились четверо. Свет, падающий сверху, выхватил бледное лицо человека, блестящие чешуйки змеи, золотистую гриву огромного льва и маленькую дрожащую серую мышь. «Спаси меня, брат мой!» — первым закричал человек, и его голос сорвался на хрип. «Посмотри на мои руки. Они такой же плоти, как и твои. Я оказался здесь по воле злого случая. И только ты, человек, можешь понять муки другого человека. Вытащи меня, и я стану твоим верным другом. Я отплачу тебе добром, о котором ты и мечтать не смел. Не оставляй меня здесь на съедение этим тварям». Дровосек уже начал разматывать веревку, висевшую у него на плече, когда услышал звук, похожий на шелест сухой бумаги в пустой комнате. Это заговорила змея. Она медленно подняла голову, и ее глаза, похожие на два крошечных изумруда, сверкнули в полумраке. «Не торопись, о добрый труженик!» Ее голос был прохладным, как родниковая вода. «Ты видишь в нем брата, но за маской человека часто скрывается то, чему нет названия среди зверей. Яд человека жалит не плоть, а душу, и раны эти не заживают годами. Спаси меня первой. Я создание лесов и теней, и я знаю цену жизни. Если ты вытащишь меня на свет, я дам тебе в дар чешую со своей головы. В час, когда холодная рука беды коснется твоего сердца, сожги ее, и я приду к тебе, где бы ты ни был». Дровосек заколебался. Он чувствовал, как шершавая веревка жжет ему ладони. «Как я могу доверять тебе, змея?» — спросил он тихо. «Твой род издревле считается символом коварства. Что, если, едва оказавшись на свободе, ты вонзишь свои зубы в мою руку?» Змея, не мигая, смотрела на него. «Мы, те, кто ползает по земле, не умеем лгать, ибо ложь требует слишком много слов. Мы живем по закону благодарности. Люди же, они меняют свои обещания так же легко, как ветер меняет направление. Спаси меня, и ты увидишь». Тут раздался глубокий ракочущий звук, от которого, казалось, завибрировали сами стены колодца. Лев, чья грива в темноте казалась короной из застывшего пламени, поднял свою тяжелую голову. «О, человек!» Его голос был полон достоинства и вековой мощи. «Ты боишься змеи, но не замечаешь опасности, исходящей от своего подобия. Я царь этих лесов, и мое слово тверже скалы. Вытащи меня отсюда, и я клянусь, ни один зверь в этих землях не посмеет даже взглянуть в сторону твоей хижины без моего позволения. Возьми 3 волоска из моей гривы. Когда смерть покажет свои когти, сожги их, и мой рык станет твоим щитом. Но послушай мудрого, оставь человека там, где он есть. Его благодарность
испарится быстрее, чем утренняя роса под палящим солнцем. Человек на дне колодца в выступлении закричал, проклиная животных и моля о пощаде. Но среди этого шума послышался тонкий серебристый писк. Крошечная мышь, прижавшаяся к самому краю львиной лапы, подняла свои черные глазки-бусинки. «Посмотри на меня, дровосек. Я мала, и лапки мои слабы, но даже я могу стать каплей, которая переполнит чашу твоей удачи. В моем пуху скрыта тайна земного богатства. Если нужда придет в твой дом, и твои дети будут плакать от голода, сожги мой пух, и я принесу тебе то, что люди ценят превыше всего. Спаси меня, и ты никогда не пожалеешь об этом». Дровосек долго стоял над колодцем. Тени становились длиннее, и лес вокруг наполнялся ночными шорохами. Он думал о том, что справедливость не должна выбирать, кому жить, а кому умирать. В его душе жила простая вера в то, что добро, брошенное в воду, обязательно вернется к нему. «Я вытащу вас всех», — прошептал он, и его голос был полон решимости. Ни одно существо не должно встречать ночь в такой темной темнице. Он закрепил веревку на старом пне и начал свою долгую изнурительную работу. Руки его болели, мышцы ныли от напряжения, но он не останавливался. Сначала на свет выбрался человек. Он был бледен, одежда его превратилась в лохмотья, а в глазах метался недобрый огонек. Оказавшись наверху, он лишь коротко кивнул и отошел в сторону, жадно хватая ртом ночной воздух. Затем на край колодца прыгнул лев. Он склонил голову перед дровосеком, позволив ему вырвать 3 золотистых волоска, и его взгляд был полон молчаливого уважения. Следом, извиваясь гибкой лентой, поползла змея. Она оставила на ладони человека несколько переливающихся чешуек, которые на ощупь были холодными и гладкими, как драгоценные камни. Последний дровосек поднял в своих ладонях мышь. Она быстро потерлась с носиком о его палец, оставив невесомый кусочек пуха, и скрылась в траве. Когда все были спасены, на лес опустилась глубокая ночь. Звери и человек разошлись в разные стороны, оставив дровосека одного с его мыслями и странными дарами, спрятанными в холщовый мешочек на поясе. Прошло несколько недель. Жизнь дровосека текла своим чередом, полная заботы и физической усталости. Но однажды, когда он ушел в самую глубь леса, где деревья стояли так тесно, что казались единой стеной, погода внезапно изменилась. Небо, еще недавно бывшее лазурным, затянулось плотной пеленой туч цвета древесного угля. Лес погрузился в тревожную тишину. Птицы смолкли, и даже ветер перестал шелестеть в кронах. Тут дровосек понял, что заблудился. Тропы, которые он знал с детства, словно растворились в густом тумане, поднявшемся от земли. В этом тумане звуки искажались. Каждый хруст ветки казался шагом великана, а шорох листьев — чьим-то шепотом. Внезапно из мглы вылетели тени. Это были львы, огромные, голодные. Их было 3. Они медленно сужали круг, прижимаясь к земле, и их рычание вибрировало в самой груди дровосека, вызывая первобытный страх. Дровосек почувствовал, как холодный пот стекает по его спине. Он потянулся к поясу
и пальцы его коснулись волосков из гривы. «Сейчас или никогда», — подумал он. Чиркнув камнем, он поджег золотистые нити. Не успели волоски догореть, как чашу прорезал такой мощный, громоподобный рык, что львы припали к земле, прижав уши. Из тумана, словно само воплощение лесной мощи, вышел спасенный лев. Он был огромен, его шерсть сияла в сумерках, а взгляд был подобен взгляду древнего божества. Он подошел к нападавшим и что-то пророкотал. Звук был негромким, но властным. Львы, виновато поджав хвосты, мгновенно растворились в чаще. Спасенный лев подошел к дровосеку. Тот ощутил исходящий от зверя жар и силу. Лев на мгновение скрылся за деревьями и вернулся, неся в зубах молодую косулю. Он положил ее к ногам человека. Этот дар был бесценен для голодной семьи. Весь вечер лев сидел неподалеку. Его присутствие создавало вокруг дровосека невидимый кокон безопасности. Человек разжег костер, и запах жареного мяса смешался с ароматом ночного леса. В ту ночь дровосек спал так крепко, как не спал много лет, укрытый теплом лесного царя. Наутро лев проводил его до самой опушки, откуда уже виднелся дымок родной хижины. Зима в тот год пришла рано. Она ворвалась в лес с ледяными ветрами и тяжелыми снегами, которые завалили дороги и сковали деревья хрустальным панцирем. Дровосек не мог выйти на работу, а его старые запасы таяли на глазах. Он сам заболел. Тяжелая лихорадка сжигала его изнутри. Перед глазами плыли серые тени, а в ушах стоял гул. Его дети сидели вокруг холодного очага, их лица осунулись, а глаза стали огромными и печальными. В одну из самых долгих ночей, когда мороз снаружи трещал так, что, казалось, лопаются сами камни, дровосек вспомнил о мышином пухе. Его пальцы, ставшие тонкими и бледными, с трудом извлекли серый комочек из мешочка. Он бросил его в угасающее пламя единственной свечи. Комната мгновенно наполнилась странным звуком, словно тысячи крошечных лапок застучали по дереву. И вот из всех щелей, из-под половиц, из чердака начали появляться мыши. Их было так много, что пол казался живым ковром. Среди них была и его старая знакомая. Она взобралась на край кровати и посмотрела на дровосека взглядом, в котором светилось недюжинное понимание. Мышиная королева знала о беде своего спасителя. Она приказала своему народу прорыть тайный ход. Это была грандиозная работа. Маленькие зверьки, сменяя друг друга, прогрызали землю и камень, прокладывая путь от хижины дровосека до самой сокровищницы султана, что стояла в центре города. Дровосек, едва держась на ногах, по их просьбе достал из кладовой последний горшочек с медом. Мыши обмазывали свои спинки этим липким ароматным лакомством и по одной ныряли в узкий лаз. Там, в сокровищнице, к их медовому меху прилипали золотые монеты и крошечные драгоценные камни. Всю ночь этот живой конвейер работал без устали. Каждая мышка приносила по одной золотой крупице, по одному тяжелому динару. К рассвету в углу комнаты выросла небольшая, но сияющая гора золота. Дровосек плакал от облегчения, глядя, как его дети, проснувшись, с удивлением трогают холодный тяжелый металл. Мыши исчезли так же внезапно,
как и появились, оставив после себя лишь едва уловимый запах меда и надежду на спасение. С появлением золота жизнь в доме дровосека преобразилась. Теперь в очаге всегда весело трещал огонь, пахло свежеиспеченным хлебом и пряным молоком. Дети окрепли, их щеки снова стали розовыми. Но дровосек был человеком мудрым. Он понимал, что простому лесорубу нельзя сразу показывать такое богатство, иначе зависть и подозрения соседей приведут к беде. Он менял золотые монеты по одной, очень осторожно, покупая лишь самое необходимое. Однажды, когда он пришел на городской рынок, чтобы купить теплой шерсти для зимней одежды детям, он снова встретил человека, которого спас из колодца. Тот выглядел еще хуже, чем в день их первой встречи. Одежда превратилась в грязное рубище, а в глазах застыла вечная жажда чего-то, чего он не мог достичь. Сердце дровосека дрогнуло. Он отвел человека в сторону, в тихий дворик, где пахло старым камнем и пылью. Там он накормил его и, доверившись своей доброй природе, рассказал о чудесном спасении с помощью мышей. Дровосек даже отдал ему 2 мешочка с золотом, надеясь, что это поможет бедняге начать новую жизнь. Но едва золото коснулось рук этого человека, как в его душе проснулся черный змей алчности. Вместо благодарности он почувствовал лишь жгучее желание получить еще больше. Услышав о том, что султан обещает огромную награду тому, кто укажет на вора, обокравшего казну, спасенный, не колеблясь ни минуты, побежал во дворец. Суд был скорым и суровым. Дровосека схватили прямо в его доме, когда он чинил детскую обувь. Его привели в тронный зал, стены которого были облицованы холодным мрамором и украшены тяжелыми гобеленами. Султан сидел на своем троне. Лицо его было непроницаемым, как маска из обожженной глины. «Ты, подлый вор, посмел коснуться моего золота!» — прогремел голос правителя. «О, великий султан!» — голос дровосека был тихим, но твердым. «Я не крал. Золото принесли мне те, кому я помог в час нужды». Султан не поверил ему. Но когда дровосек рассказал о мышином лазе, правитель приказал провести испытание. В сокровищнице подожгли свежую траву, и густой белый дым, извиваясь, пополз по потаенным ходам. Вскоре этот дым начал сочиться из-под половиц в хижине дровосека. Правда открылась всем. Но султан, будучи человеком гордым, не мог простить того, что его обхитрили мыши. «Ты честен», — сказал он, — «но золото принадлежит короне. Ты проведешь 3 года в темнице, чтобы другие не думали, что можно безнаказанно пользоваться королевской казной». Темница встретила дровосека холодом и безмолвием. Стены здесь были мокрыми, а воздух пах солью и забвением. Ночами он слушал, как бьются волны о фундамент крепости, и молился о своих детях. Прошло 3 дня, и отчаяние начало закрадываться в его душу. Тогда он достал последний дар — змеиную чешую. Едва он поджег ее, как в камере стало подозрительно тихо. Из трещины в потолке, медленно, как струйка жидкого серебра, спустилась змея. Она обвилась вокруг его плеч, и ее прикосновение было прохладным и успокаивающим. «Я говорила тебе, человек», — прошептала она прямо ему в ухо. «Но сейчас не время для упреков. Слушай мой план.
Змея рассказала ему, что проберется в покое принцессы, единственной и нежно любимой дочери султана. Она не причинит ей вреда, но сделает так, что никто не сможет приблизиться к ней. Ночью во дворце начался переполох. Змея проникла в спальню принцессы, где пахло розами и дорогими маслами. Она обвилась вокруг спящей девушки так нежно, что та даже не проснулась. Но стоило стражникам войти в комнату, как змея поднимала голову, и ее взгляд наводил на воинов такой ужас, что они даже боялись приблизиться. Никто не мог снять ее. Султан был в отчаянии. Он обещал половину своего царства тому, кто спасет его дитя. Тогда дровосек вызвал стражника и сказал, что знает тайный язык древних гадов. Его привели во дворец. В спальне принцессы царил полумрак, освещаемый лишь дрожащим пламенем свечей. Дровосек подошел к кровати, и змея, узнав своего спасителя, ласково прильнула к его руке. «О, султан!» — обратился дровосек к правителю, который стоял у порога, бледный от страха. «Эта змея требует лишь одного. Она требует, чтобы справедливость восторжествовала над ложью. Тот, кто предал друга, совершил преступление против самой жизни. Пусть предатель будет изгнан из этих земель навсегда, лишенный имени и чести». Султан, видя, как послушно ведет себя змея в руках лесоруба, мгновенно отдал приказ. Предателя схватили и увезли прочь под покровом ночи. И больше о нем никто никогда не слышал. Змея плавно соскользнула с плеч принцессы и исчезла в тени оконного проема, оставив на память о себе лишь тихий шепот ветра. Султан сдержал свое слово. Дровосек получил свободу и богатство, которое позволило ему построить большой, теплый дом для своих детей. Но до конца своих дней он оставался тем же простым человеком. Он часто выходил к тому самому колодцу, оставляя на его краю чашу с молоком для змеи, кусок мяса для льва и горсть лучшего зерна для мышей. Он знал теперь наверняка: настоящие друзья могут носить мех, чешую или перья, а самый страшный враг иногда может улыбаться тебе человеческим лицом. И когда его дети спрашивали его о том времени, он лишь улыбался, глядя на огонь в очаге, и говорил: «Спите спокойно. В этом мире добро всегда найдет дорогу домой, если твое сердце остается открытым». Тут и сказки конец. Для вас звучала моя авторская версия народной сказки, которую я переписала специально, чтобы сделать ее более убаюкивающей, умиротворяющей, успокаивающей ваши мысли перед сном, чтобы вы могли легко погрузиться в царство сна. И пусть вам приснится что-то волшебное. Сладких снов!